Представляем вашему вниманию новый продукт Signal Ingenius 1650, рабочий диапазон 2400 МГц. Данная точка предназначена для построения Wi-Fi сетей внутри офиса и ресторанного типа. Что мы имеем в комплекте данного оборудования? Антенна для подключения к точке доступа. Непосредственно сама точка доступа, сигнал шестнадцать 1650. Комплект удаленного питания ПОЕ Две резиновые присоски, липучки для прикрепления точки доступа к гладке поверхности. Блок питания. юбиля для крепления к стенке. И хомут для крепления точки к круглым мачтам, либо Типа. Данная точка интересна тем, что она очень удобно позволяет развернуть беспроводную сеть для ресторанов, небольших кафешек и позволит подключаться клиентам к беспроводной сети интернет. Очень быстро точка разворачивается, прикручивается внешняя антенна. После открытия точки, задней панели на точке доступа мы имеем доступ для подключения в той пары, по которой подается сигнал. И есть у нас переключатель с внешней антенны на внутреннюю антенну. То есть мы можем сами выбирать, какой тип антенны мы будем использовать. Либо выносную внешнюю антенну, либо внутреннюю встроенную антенну в точку доступа. И также здесь на задней панели присутствует точка РЗ для сброса на заводские установки. После подключения точки в сеть мы видим ряд индикаторов, которые нам сообщают о готовности точки в работе и уровне сигнала. То есть, если загораются все индикаторы, мы получаем максимальную мощность сигнала и максимальное покрытие. Процесс подключения осуществляется очень просто. Нам достаточно всего лишь вставить Ethernet кабель в разъем. Мы получаем сразу одновременно питание по витой паре и in si eno po jezernem parku.